أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит: Альхамдулиллах, на прошлой неделе в Великобритании прошла Джалса Салана Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. И по милости Всевышнего Аллаха, даровав нам свои благословения, она успешно завершилась. И участники Джалсы Салана, и те люди, которые видели ее по телевизору, увидели эти благословения и получили от них пользу. Каждый, встречающийся со мной, многие люди, написавшие мне письма, говорят, что по милости Всевышнего Аллаха в каждом деле организации Джалсы в этот раз было видно улучшение. Доклады выступающих тоже, по милости Всевышнего Аллаха, были подготовлены на высоком уровне. Они были наполнены глубокими знаниями и духовностью. Обычно в пятничной проповеди «Польза Джалсы» я рассказываю о благословениях, ниспосланных во время Джалсы, и рассказываю о помощи и милостях Всевышнего Аллаха, и рассказываю о впечатлениях гостей, приезжающих на Джалсу, и также благодарю волонтеров. И также я рассказываю о тех недостатках, которые остаются в системе организации Джалсы. Короче говоря, сегодня я расскажу об этом немного. По милости Всевышнего Аллаха, атмосфера Джалсы является такой, что она оказывает доброе влияние на каждого человека со счастливой душой. Некоторые мусульмане не Ахмади и не мусульмане, приезжающие на Джалсу, приезжают на нее для того, узнать, до какой степени правдивы и истинны слова их друзей о Джалсе и благословении Джалсы. Но когда эти неахмадийские друзья принимают участие в Джалсе, то большинство из них признается: в действительности мы видели на Джалсе больше благословений, чем нам было рассказано. И на некоторых из них это оказывает такое влияние, что они приносят обет верности. В этот раз двое гостей, приехавших из стран СНГ, увидев атмосферу Джалсы, принесли обет верности. Также некоторые из гостей, приехавших из Гватемалы, из Чили и Коста-Рики, которые во время церемонии международного баята не дали обета верности, но находились под большим впечатлением от этой церемонии. Они внимательно слушали все выступления на Джалсе, и затем, встретившись со мной, они сказали: «Мы очень жалеем о том, что мы не принесли обета верности во время Джалсы, потому что наши сердца теперь склонны к этому. Мы уже признали и поняли истину и правдивость ахмадийского ислама и увидели проявление милости Всевышнего Аллаха, нисходящие на общину. И теперь мы хотим дать обет верности. Примите наши обеты верности». Поэтому после молитвы Зухр 6 человек из центральноамериканских стран
4 мужчины и 2 женщины принесли обет верности. Теперь я расскажу о некоторых впечатлениях гостей Джалсы Саланы. Но в первую очередь я расскажу о впечатлениях этих гостей, которые не дали обета верности на Джалсе, но дали его вчера. Один из этих гостей, господин Сами Кадир, иорданского происхождения, живущий в Гватемале и имеющий там свой бизнес, говорит: «На этой Джалсе я увидел тот вид взаимной любви и братства, который хотел создать в нас наш господин Хазрат Мухаммад Избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Я нахожусь под сильным впечатлением прекрасной организации Джалсы, искренности и преданности людей, гармонии и чувства братства людей между собой. И увидел на практике исполнение того благословенного хадиса, в котором говорится, что истинные мусульмане связаны между собой такими узами взаимной любви и братства, что они подобны одному единому телу, и когда один из его органов испытывает боль, то все тело ощущает его. Пусть Всевышний Аллах дарует наивысшие награды волонтерам Джалсы». В составе делегации, приехавшей из Коста-Рики, был господин Хайдар Сибелия. Он говорит: «Большое впечатление на меня произвела организация Джалсы Салана Ахмадийской общины. Большое впечатление на меня оказала также большая искренность, с которой члены Ахмадийской общины выполняли свои обязанности. Я был очень рад встречам, разговорам и обсуждению различных тем с гостями, приехавшими из разных стран мира. Участие в Джалсе привело к тому, что мое внимание обратилось к истинному исламу, моя вера и искренность развилась, все выступления халифа времени и все его наставления относились ко всем мусульманам, не делая различия между суннитами и шиитами». Затем приехавшая из Коста-Рика госпожа Диана Наима рассказывает: «Участие в Джалсе является для меня уникальным опытом. Взаимная любовь людей, приехавших из различных стран мира, оказала сильное влияние на мое сердце. Эта высокая атмосфера Джалсы напомнила мне о времени благородного посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Я убеждена, что Ахмадийская община будет развиваться, и посредством нее будет распространяться послание ислама, наполненное любовью. Она тоже принесла вчера обет верности. Как я уже сказал, вчера 4 мужчины и 3 женщины, приехавшие из Коста-Рики и Гватемалы, принесли обет верности после того, как они видели пример международного обета верности, и когда их сердца раскрылись, они принесли обет верности. Ахмадийская община распространяет красивое учение ислама и старается объединить людей на основе единства, без того, что обвинять и критиковать других. И затем каждый участник Джалсы Салана видит облик любви общины. Отношения членов общины между собой и к другим людям приводит к тому, что, видя примеры истинного ислама, каждый из гостей Джалсы Саланы хочет стать частью этой общины. Или как минимум бывает так, что возражение против ислама удаляется после посещения Джалсы. Такие примеры Всевышний Аллах всегда являл и продолжает являть, и это является доказательством того, что, во-первых, исламское учение никогда не устареет, и Всевышний Аллах всегда поддерживает и будет поддерживать Ахмадийскую общину. Иншаллах. Однажды в Пакистане одна семья мне рассказала, что одна пожилая женщина из их семьи была против общины, но при этом вся эта семья жила вместе. Эта пожилая женщина никогда не приезжала на Джалсу, но однажды ей пришлось приехать в Рабву, и ее родственники под каким-то предлогом привезли ее на Джалсу. Раньше она говорила: «Жители Рабвы совершают чародейство, и поэтому я не хочу туда ехать».
Но как бы то ни было, ей пришлось вместе с семьей приехать в Раббо. И увидев и ощутив высокодуховную атмосферу джалсы, и прослушав выступления, и увидев систему гостеприимства общины, она принесла обет верности. Это событие произошло во время второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Такие примеры мы видели в периоды каждого халифа, когда люди, приезжающие на джалсу, дают обет верности или возвращаются с хорошим мнением об общине, и затем, находясь под этим впечатлением от общины, они приносят обет верности. Это является знамением истинности Хазрата обетованного Мессии мир ему и доказательством его правдивости. Это является знамением поддержки Всевышним Аллахом Ахмадийского халифата. Все это не может быть сделано только благодаря человеческим усилиям. Как я вам сказал в прошлой пятничной проповеди, сама высокодуховная атмосфера джалсы проповедует, и каждый мусульманин Ахмадии, участвующий в джалсе Салана, и каждый волонтер является молчаливым проповедником. И все наши неахмадийские гости, увидев, что все наши дела совершаются очень спокойно и организованно, безо всякого принуждения и повышения голоса, а напротив, все выполняют свои обязанности с улыбкой на лице, и все, от маленьких детей и до пожилых людей, все они преисполнены чувством служения и заняты выполнением своих обязанностей, все это оказывает сильное влияние на гостей. И эта высокодуховная атмосфера джалсы становится средством дальнейшего развития веры для тех мусульман Ахмади, которые впервые принимают участие в джалсе Салана. А те, кто постоянно принимает в ней участие, обретают новые силы, и все они возвращаются, увеличив свою веру и убежденность. Некоторые люди ищут какие-то недостатки с добрым намерением, а некоторые имеют привычку выискивать недостатки. Но даже такие критики признали, что в этот раз уровень радушия волонтеров был выше, чем раньше. Теперь я представлю вашему вниманию впечатление гостей джалсы. जलसा के मेहमानों को भी तासुरात पेश करता हूँ। इस्तीफा कोंगो किंशासा से स्पीकर सूबाई असेंबली Бондондо. В этот раз впервые на джалсу Салана приехал спикер ассамблеи провинций Бондондо, Конго, Киншаса, господин Бонифис Бушива. Он все 3 дня участвовал в джалсе Салана. Во время совершения молитвы он тоже оставался на месте проведения джалсы, и он также видел церемонию международного обета верности. Он говорит, все встречали друг друга с таким чувством, словно они знакомы уже долгие годы. Каждый приветствует друг друга. Это и есть истинная любовь, это и есть истинная религия и вера. Далее он говорит, однажды мы хотели провести одно мероприятие на уровне провинций, но в первый же день из-за беспорядков погибло 26 людей, поэтому пришлось отменить это мероприятие. И я сильно удивлен, что на джалсе Салана собрались 1000 людей, но на ней не было ни малейшего беспорядка и паники. Здесь речи не может идти не только о смерти кого-то, но даже о повышении голоса на кого-то. Он очень эмоционально выразил свои чувства относительно детей, выполнявших свои обязанности на джалсе. Он говорит,
Когда эти маленькие дети предлагали нам напитки или что-то из еды, то даже тогда, когда мне не хотелось пить или есть, я не мог отказать этим детям. Детям в этом возрасте свойственна привычка получать что-то, но община таким образом воспитала этих детей, что они уже с этого возраста привыкли жертвовать своими желаниями ради других. И с этого маленького возраста они стали отдавать предпочтение удобствам и облегчениям для других людей перед собой. И эти дети, безусловно, не станут причинять затруднений другим людям, а напротив будут служить другим. И когда после завершения джалсы этот господин приехал в свое посольство в Великобритании, то он поделился там своими впечатлениями следующим образом. Я принимал участие в больших конференциях своей и других стран, но нигде я не видел, чтобы она была организована так красиво, как она была организована на Джалсе Салана. Затем министр внутренних дел Бенина, господин Франц, делясь своими впечатлениями, сказал: «У меня нет слов, с помощью которых я могу похвалить организаторов Джалсы. Джалса была организована и проведена наилучшим образом. В членах общины я увидел необыкновенное чувство добровольного служения другим людям. Это чувство, говорит Хазур, стало пищей духа каждого мусульманина Ахмади, и по этой причине сегодня Ахмадийская мусульманская община движется по пути развития». Далее он говорит: «Я видел детей и взрослых людей, не заботившихся о своей пище, и единственной их заботой была забота о том, чтобы Джалса Салана прошла успешно. Я никогда не видел людей с таким усердием, трудящихся ради достижения своих целей». Я принимал участие в мероприятиях, проводимых в США, являющейся сверхдержавой, но я не видел там и в других странах такого высокого уровня организации, который я увидел на Джалсе Салана. Здесь дети с самого малого возраста добровольно выполняют свои обязанности, и они с радостью выполняют те дела, которые им поручаются. Затем он говорит: «Секрет того, что община заслужила авторитет по всему миру, является то, что она имеет одного халифа. Я открыто говорю вам о том, что сегодня только Ахмадийская мусульманская община прилагает усилия для установления мира в мире. Сегодня только Ахмадийская мусульманская община учит братству, наставляет проявлять терпение и является несущей знамя по установлению мира». Господин доктор Коспас Чунга, министр обороны Уганды, принявший участие в работе Джалсы Салана, говорит: «Невозможно описать словами эту необычную атмосферу Джалсы. Он принимал участие в Джалсе Салана в течение 2 дней, и он посетил проводившуюся над ней выставку. И когда при встрече со мной он сказал: такую дисциплину, которая царила на Джалсе, может создать только армия, то я ответил ему: такую дисциплину не может создать даже армия. Он согласился со мной и сказал: вы правы, и в этом нет никакого сомнения, что такую дисциплину не может создать даже армия». Приехавшие гости из Греции, господин Антигоний и Пиноги Ютас, тоже приняли участие в Джалсе Салана. Господин Пиноги Ютас получил возможность переводить литературу общины на греческий язык. Вернувшись с Джалсы, по имейлу он прислал сообщение: «Увидеть 1000 людей, собравшимися с любовью друг к другу, с целью молиться вместе, является необыкновенным опытом, и также необыкновенным опытом является увидеть такое большое количество помогающих друг другу и служащих друг другу людей. Ахмадийская община не помогает людям, считая их безнадежно нищими. Напротив, она реализует такие проекты, с помощью которых бедные люди могут встать на ноги. Это такая община, которая много помогает другим людям и вместе с этим проявляет искренность и преданность. Все это является необыкновенным качеством. Во время Джалса мы не слышали ни одной жалобы и ни одного лица, на котором не было бы улыбки. Они сказали о волонтерах. Каждый волонтер старался, чтобы каждый гость чувствовал себя в Ахмадийском университете, где были размещены иностранные гости Джалсы Салана своим домом.
В составе делегации из Нигерии был директор телевидения Нигерии господин Исхак. Он сказал, все мероприятия Джалсы были организованы на уровне международного стандарта. Начиная со встречи в аэропорту и до завершения Джалсы, все мероприятия Джалсы были осуществлены на самом высоком уровне. Все доклады Джалсы были отличными. Я впервые увидел церемонию международного обета верности. Эта церемония была чрезвычайно эмоциональной, и она оставила на моем сердце глубокий след. Когда халиф обетованного Мессии находился на Джалсе, то Джалса была наполнена особыми эмоциями и духом до такой степени, что я не смог сдерживать свои эмоции, и из моих глаз текли слезы, когда я видел, как 1000 людей полностью повинуются своему имаму. Такого я никогда не видел в своей жизни. О той любви, которую подарили мне члены Ахмадийской мусульманской общины, я расскажу своему народу. Я расскажу им о том, что вся мусульманская умма должна перенять этот наилучший пример. Заместитель редактора газеты National Mirror, Нигерия, госпожа Сакина Лавал, принявшая участие в Джалсе, говорит, «Участвуя в Джалсе Салана, я почувствовала, что каждый член общины относится друг к другу с любовью. Каждый человек встречает других с улыбкой и все время готов помочь другим. Я работаю журналистом уже 18 лет. Я открыто говорю и выражаю гордость, что из всех мусульманских организаций только одна единственная организация, Ахмадийская мусульманская община, действует согласно исламским повелениям и является примером для других мусульман. Все мероприятия Джалсы Салана во всех аспектах не имели никаких недостатков. Каждый мужчина, каждая женщина, каждый ребенок встречали всех очень дружелюбно и с любовью. Я не видела такого на других исламских мероприятиях. Я рассказываю о впечатлениях гостей Джалсы не для того, чтобы просто послушать их, а для того, чтобы мы навсегда сохранили в себе это состояние и качество. Затем мэр города Кастарли, Бельгия, который также является членом фламандского парламента, говорит, приняв участие в этой Джалсе, я получил знания об истинном исламе, и я своими глазами увидел, каким образом люди следуют этому учению. Очень сильное впечатление на меня произвела взаимная любовь людей друг к другу. До этого я видел членов общины только у себя во Фландрии, но приехав на Джалсу, я увидел членов общины со всего мира и увидел, что община действует согласно тому, о чем она говорит. Примера такого высокого уровня организации, который существует на Джалсе, невозможно увидеть нигде в мире. Я возвращаюсь обратно, обретя любовь. Вы рассказали мне об учении истинного ислама. Посетив шатры организации «Человечность превыше всего» и ассоциации инженеров и архитекторов общины, мне стало известно, как много община служит человечеству. Все эти дела были удивительны для меня. Мое уважение к общине увеличилось. Заместитель мэра и член городского совета города Тарнхарт, Бельгия, тоже посетил Джалсу. Он говорит, то, что я видел и слышал об исламе на Джалсе, было полной противоположностью того, что говорят о нем средства массовой информации. Облик ислама, представленный вами, является истинным исламом. Нет сомнения в том, что учение ислама очень красиво. Далее он говорит, вы хотите собрать все человечество под одним флагом, рассказывая им об истинном учении ислама. Это является большим благом. В своем городе я увидел, что Ахмадийская мусульманская община всегда готова к служению к человечеству. Но посетив Джалсу, я узнал о том, что Ахмадийская мусульманская община готова служить человечеству по всему миру. С моей точки зрения, в мире в настоящее время не существует ни одной религии, которая до такой степени служит человечеству и распространяет по всему миру учение любви и мира. На Джалсе я видел волонтеров, выполняющих свои обязанности. И я нахожусь под большим впечатлением от того, что волонтеры, служа гостям, считают себя счастливыми. Далее он говорит, «Я подумал, что если в нашей стране люди работали бы с таким чувством, то наша страна не столкнулась бы с такими финансовыми затруднениями, которые она испытывает в настоящее время». Затем заместитель одного из бельгийских городов говорит, «Я посетила женский шатер, и там я ощутила такую любовь, какую я никогда не видела в своей жизни.
Когда глава общины находился в женском шатре Джалсы, то там царила удивительная атмосфера. Повсюду царила тишина, хотя там было много женщин. И тысячи женщин в полном молчании слушали халифа общины. Я получила ответы на вопросы, связанные с исламским учением относительно женщин. Вначале, когда я пришла в женский шатер, я испытывала некоторый страх, но как только началось выступление халифа Мессии, весь мой страх полностью исчез. Один наш гость из Бельгии, которому мы только начали проповедовать, господин Шобам Мимат, говорит: «Я уже давно знаком с Ахмадийской общиной, но я впервые принял участие в Джалсе Салана Ахмадийской общины. Проведя 3 дня на Джалсе, я увидел много нового для себя, и я открыто говорю, что Ахмадият является собой истинный облик ислама. Здесь я видел людей, простирающихся ниц с рыданиями и плачем, и это оказало на меня очень сильное влияние». Социальный работник по имени Кен Кремона, приехавший из Мальты и заботящийся об инвалидах, сказал: «Больше всего мне понравилось то, что маленькие дети активно участвуют в делах общины и выполняют свои обязанности по предоставлению гостям питьевой воды». Затем он сказал: «Халиф Мессии, назидая волонтеров, сказал: оказывайте повиновение и повинуйтесь каждому наставлению, даже если оно дается вам маленьким ребенком». Он сказал: «Я прочитал брошюру о правилах поведения на Джалсе, в которой написано: берите столько пищи, сколько вы съедите, не берите более того, чтобы не выбрасывать ее». Прочитав об этом, я обрадовался тому, что община заботится даже о таких кажущихся мелких вещах. Господин Иван Батола, юрист, приехавший с Мальты, он ведет одну из программ на телевидении и уже 3 года поддерживает дружеские отношения с общиной. Он также взял у меня интервью. Он говорит: «Для меня ясно, как светлый день, что в течение 125 лет община развилась настолько, что распространилась в 206 странах мира. И, конечно, это невозможно без помощи и поддержки Бога». Далее он говорит: «На Джалсе царил полный порядок, и все прошло очень организованно. А там, где порядок и организация, там находится Бог. Он христианин, и вот такие впечатления о Джалсе выражают христиане». Он взял у меня интервью и сказал, что, вернувшись в свою страну, он покажет по мальтийскому телевидению 1-часовой документальный фильм об общине. Джалсу Салану также посетил еще один господин с Мальты по имени Майкл Грек. Он преподает философию в колледже. И он является автором статей в газетах и журналах. Он сказал: «Я хочу написать большую и подробную статью о Джалсе Салана и сделанных на ней выступлениях, чтобы другие люди тоже получили пользу от наставлений, относящихся к процветанию религии и мира». Из французской Гвианы на Джалсу Салана приехали мусульмане Ахмади и также мусульмане не Ахмади. Среди них был господин Терри Этикот, профессор истории, христианин по вероисповеданию. Он сказал: «Я получил приглашение для участия в Джалсе, и я не понял, почему эти люди приглашают меня. Они показали мне некоторые видеозаписи об общине и рассказали мне о ней, но тем не менее я не понял всей важности Джалсы. Но теперь, после посещения Джалсы, я понял, насколько важно это Джалса для общины и даже для всего мира. Мир нуждается в такого рода мероприятиях, на которых провозглашает лозунг «Любовь ко всем, ненависть никому». Далее он говорит: «Моя душа получила от декламирования священного Корана в начале каждого мероприятия Джалсы такое удивительное наслаждение, о котором я не могу рассказать словами. А теперь я взял записи декламирования Корана, и я убежден, что они станут для меня средством обретения спокойствия». В этот раз на Джалсу приехало много журналистов, местные из разных стран. Одна женщина, журналист-индуистка, сказала: «Моя мама запретила принимать участие в мероприятиях мусульман, потому что они очень опасные люди. И она сказала: они убьют тебя, и мы не узнаем, куда ты исчезла. Но я не послушала свою маму, и, вернувшись домой, я расскажу ей о своем опыте, который я получила на Джалсе. Мусульмане Ахмади являются более мирными, чем мы. И их слова и учения настолько красивы, что тебе стоит поехать туда и все увидеть собственными глазами». Далее она говорит: «Я благодарна, что я не была лишена благословения этой Джалсы». Затем на Джалсу приехала журналистка госпожа Марьям Абдул из Белиза, где недавно была создана община. Она является известной телеведущей программой «Крем Белиза».
Выражая свои чувства в связи с посещением Джалсы, она сказала: «Мой опыт посещения Джалсы Саланы превзошел все мои ожидания. Все волонтеры встречали людей с любовью и уважением». Далее она говорит: «Лозунг общины «Любовь ко всем, ненависть никому» произвел на меня очень большое впечатление. Я очень много размышляла об этом лозунге, и последние несколько дней я повсюду видела только любовь. Эта община подарила мне многое, и я благодарю ей за это и всегда буду помнить об этом». Затем она говорит: «Кроме этого, я хочу поблагодарить всех волонтеров». Она сказала: «Я родилась в радикальной суннитской семье, и мой отец был очень строгим мусульманином, из-за чего у меня отторжение, и после того, как я выросла, я перестала следовать повелениям ислама». Хазур поясняет: заставлять женщин носить платок и другие подобные им вещи появились среди других мусульман. Затем она говорит: «В моей жизни было столько принуждения, что я отказалась от исламского учения. Когда я выросла, я совсем перестала носить хиджаб. Но я все еще верю во Всевышнего Аллаха. Я посетила Джалсу Салана, я обрела уникальный опыт. Я не видела здесь ни одной женщины, которую принуждали бы к чему-то. Каждая девушка и каждая женщина была защищена от принуждения. Я видела тут девушек и женщин, которые свободно прогуливались, посещали базар и встречались, проявляя дружелюбие и любовь друг к другу, декламируя духовные поэмы. Увидев все это, у меня появилась мысль о том, что если бы я родилась в ахмадийской семье, то мое поведение не было бы таким мятежным. У меня появилось здесь много подруг». Хазур объясняет: «Поэтому мусульмане Ахмади являются счастливыми, и они должны благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Он создал их в ахмадийской семье, или некоторым была дарована возможность стать мусульманом Ахмади, и избавил их от таких вещей, которые создают мятежное поведение. Некоторые ахмадийские мусульманские девушки тоже проявляют неправильную реакцию, но они должны помнить о том, что другие мусульмане, посещая наши собрания, оказываются под большим впечатлением от них, поэтому вы не должны испытывать никакого комплекса. Красивое исламское учение является таким учением, которое соответствует природе человека, поэтому вы должны стараться действовать согласно ему». Затем одна журналистка сказала: «Такого уважения, которое было проявлено ко мне здесь, я не видела даже в церкви». Она сказала: «Я являюсь верующей женщиной и регулярно хожу в церковь. Я никогда не употребляла алкоголь и не курила. Я считаю эти привычки плохими деяниями. Но тут на Джалсе я ощутила проявление ко мне особого уважения». Один гость, не мусульманин Ахмади, господин Артур Артемьев из Казахстана, сказал: «Я испытываю чувство глубокой благодарности халифу пятому Хазрату Мирзе Масруру Ахмаду, всему руководству общины за приглашение участвовать и возможность выступить на столь высоком форуме. Впервые я был приглашен на съезд общины в Лондоне 15 лет назад, а изучать учение мусульманской ахмадийской общины начал с момента, когда в Казахстане появились первые его адепты. Как ученого-религиоведа, занимающегося изучением разных религий уже 50 лет, меня привлекло прежде всего кредо вашего движения «Любовь ко всем, ненависть никому». Для реалий конца XX века это был не просто прорыв, а возрождение самых светлых и гуманистических начал в исламе, которые многими течениями еще и сегодня напрочь забыты, а то и цинично растоптаны. Ведь все мы являемся свидетелями крайней напряженности в мире, разгула экстремизма, запредельной веронетерпимости. И именно ахмадийское движение в исламе своей гуманистической деятельностью пытается восстановить все то светлое, что изначально несет в себе религия ислам. У мусульман Ахмади сердца действительно открыты к добру. Сегодня ахмадийское движение – это наиболее быстро развивающееся и получившее широкое распространение по всему миру течение в исламе. Это и понятно, так как его идеи близки миллионам людям. Близки они и понятны и многим казахстанцам. Вот это и пугает руководителей так называемого официального ислама, которые делают все, чтобы опорочить ислам Ахмадият.
और ज़्यादा काबिल फ़हम है और यही बात वहाँ मौजूद इस्लाम के नाम नहाद उलमा को भी खौफ में मुब्तला किए हुए है जिनकी पूरी कोशिश है कि इस्लाम अहमदियत को नुकसान पहुँचाएं. Молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах уберег всех мусульман Ахмадии в Кыргызстане и Казахстане. सैरालियन से आने वाले वफद में डॉक्टर उस्मान फोफा साहब जो इंटर रिलीजियस काउंसिल सैरालियन के जनरल सेक्रेटरी हैं, फिर एक प्रोफेसर करीम साहब यूनिवर्सिटी में साइंस के शोबा के हेड हैं. В состав делегации Сьерра-Леоне входили доктор Усман Фофа, генеральный секретарь Комитета по делам религии Сьерра-Леоне, профессор господин Карим, заведующий научным отделением в университете и являющийся генеральным секретарем мусульманского конгресса в Сьерра-Леоне, господин Эмбо Бангор, который является председателем правящей партии во Фитуане. По милости Всевышнего Аллаха, господин Бангор принес обет верности. Во время встречи со мной он сказал, что телевидение Сьерра-Леоне транслировало Джалсу Салана в прямом эфире. И президент Сьерра-Леоне тоже смотрел мероприятие Джалсы. Когда господин Томи Кахлун закончил свой доклад, то президент Сьерра-Леоне позвонил членам своей делегации и через них передал поздравления с успешным проведением Джалсы Салана. В этом году из Тринидада и Тобаго приехали господин Паркаш Рамадар, министр по правовым вопросам. Он говорит: словами невозможно рассказать о любви членов общины к халифу Мессии. То, что касается Джалсы, все было прекрасно. Искренность и чувство волонтеров свидетельствует о том, что эта община создана не каким-то человеком, эту общину поддерживает десница Всевышнего Аллаха. Участвуя в Джалсе, я испытывал внутреннюю дрожь. Молитесь за меня, чтобы Всевышний Аллах даровал мне возможность провести остаток своей жизни с искренностью, скромностью и верой в Бога. Делегация в составе 9 человек также приняла участие в Джалсе Салана. Из них 5 были женщины-католички, 4 из них студентки университета и 1 женщина, начальник отдела музея. В составе этой делегации было также 4 мужчин. Один из них был начальником арабского мусульманского центра и 3 остальных католики. Директор арабского мусульманского центра господин Али Бегович сказал: «Я принимал участие в различных церемониях в различных странах мира, но я никогда не видел детей, служащих гостям с такой любовью и искренностью, как служат гостям Джалсы Салана дети Ахмадийской мусульманской общины. Волонтеры, служащие нам в Ахмадийском университете, заняли свое место в наших сердцах. Один из членов этой делегации, госпожа Сандра, руководительница отдела музея, сказала: «Мы не знаем, отдыхают ли когда-нибудь эти волонтеры. Когда бы мы не видели их, они всегда выполняют свои обязанности. Таких волонтеров, целиком посвящающих себя служению, я никогда не видела в своей жизни». У нас вызвало большое удивление церемония международного обета верности, особенно простирание в земном поклоне в знак благодарности Богу и молитвы людей с рыданиями. Затем один член этой делегации, госпожа Майя, изучающая мировые религии в университете, задала мне несколько вопросов, получила на них ответы. Она сказала: «Я полностью удовлетворена ответами на свои вопросы». Она также сказала: «Многие наши проблемы могут решиться мирным путем, если другие мусульмане и светские руководители последуют наставлению халифа Мессии». Она задала вопрос: почему в цивилизованном обществе люди, несмотря на получение образования, склоняются к насилию? И почему они становятся джихадистами? Я дал ей очень подробный ответ, который ее полностью удовлетворил. Студентка из Хорватии, обучающаяся в магистратуре английскому и французскому языкам, также задала мне вопрос относительно руководителя мировых религий и о том, как можно обрести мир. Получив ответ на свой вопрос, она сказала, что тоже удовлетворена ответом. Господин Гери Гету из Гаити, являющийся начальником отдела в Министерстве культуры, говорит: «Я являюсь первым представителем своей страны Гаити и первым государственным чиновником Гаити, принявшим участие в великолепной джалсе Ахмадийской мусульманской общины. Я ощущаю радость, принимая участие в этой джалсе. Увидев вашу систему, я открыто говорю, что Ахмадийская мусульманская община является примером для всего мира. Я был очень удивлен, увидев, с каким особым чувством волонтеры выполняют свои обязанности.
и я испытываю ревность к их служению. Среди этих волонтеров были дети и взрослые, мужчины и женщины. Ему показали мечеть, где он с большим уважением помолился по-своему. Затем он совершил продолжительный земной поклон. А теперь я представлю вашему вниманию ощущения некоторых новообращенных мусульман Ахмади. Госпожа Гиянна Лопес Рейхон из Мексики сказала: «Эта джалса научила меня многим вещам. Я не только узнала о смысле своей жизни, но и узнала о причинах нынешнего состояния мусульманского мира. Раньше я узнала об одной общине, что очень объединена, и в разных странах и в нее существует представительство. Но теперь, посетив джалсу, я поняла, что та община, несомненно, не объединена так, как и объединена Ахмадийская община, и она не получила такого распространения, которое получила Ахмадийская община. Раньше я думала, что то течение, которому я принадлежу, правильное. Но прослушав выступление на джалсе Салана, я узнала о том, что люди этой общины действуют согласно прекрасному примеру благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Раньше я молилась словами: «О Аллах, включи меня в число наилучших людей и наставь меня посредством истинного халифата, и даруй мне возможность использовать свои способности для проповедования ислама и помощи нуждающимся». И теперь я понимаю, что Всевышний Аллах принял мою мольбу и даровал мне возможность войти в лоно Ахмадийской мусульманской общины. Затем новообращенный мусульманин Ахмади из Белиза по имени Иван Варин, которому было дано мусульманское имя Хамза Рашид, говорит: «В течение этих 3 дней джалсы я узнал о широком распространении общины. Организованность и порядок, царящие на этой джалсе, зачаровывает. На этой джалсе я видел разных людей, приехавших из более чем 80 стран мира, среди которых были и бедные, и богатые, политики и государственные чиновники. И для успешного проведения этой джалсы работали многие волонтеры. Уровень гостеприимства на ней был очень высоким. Глава женской организации общины на Маршалловых островах, госпожа Мэри Рентаха Джавани, сказала: «Альхамдулилла, джалса Салана была для меня великим благом. Начиная с того времени, как я приехала на нее, я видела только проявление любви и заботы друг о друге. Разговаривая с людьми, казалось, что мы уже знаем друг друга давно. Я увидела воплощение в жизни лозунга общины «Любовь ко всем, ненависть никому». Затем, говоря о моих выступлениях, она сказала: «Я испытала удивительное чувство во время вашего выступления. После каждого вашего слова из моих глаз текли слезы. Я не в состоянии передать свои эмоции. Церемония Международного обета верности зачаровывала и оказала благотворное влияние. После участия в джалсе Салана я ощущаю, что я приблизилась к Богу больше, чем раньше». Затем одна женщина-афроамериканка рассказала мне о своем сне. Она рассказала: «Мне приснилось, что я совершаю молитву в очень красивой, протяженной и широкой мечети, и в ней есть много людей, которых я не знаю. И я ощущаю, что я нахожусь не в своей стране, а в какой-то другой стране. И теперь, приняв участие в этой джалсе, я увидела исполнение своего сна. Здесь в большом количестве собрались люди из разных стран и совершают молитву. Теперь я молюсь Всевышнему Аллаху, чтобы Он даровал мне возможность прожить свою жизнь с полным повиновением и будучи хорошей мусульманкой». Новообращенный господин Башир Коясу из Мексики говорит: «Люди из разных стран мира были наполнены чувством любви к халифу времени и жертвенности ради Аллаха. Это чувство было беспрецедентным. Волонтеры джалсы добровольно служили гостям джалсы. Ахмадийская община, являющая миру облик истинного ислама, это уникальный пример в мире. Новообращенный имам господин Ибрахим Черчилль из Мексики вместе со своими 70 последователями, вошедших в Ахмадийскую общину, говорит: «Мое сердце чувствовало, что в дни джалса ниспослаются многие милости и благословения. И под сенью Ахмадийского халифата люди разного цвета кожи со всего мира наполнены чувством взаимной любви и братства. Выступления халифа времени увеличили мои знания, и мое сердце обрело утешение. Каждый участник джалса свидетельствовал о том, что ислам является обителью мира и спокойствия, в которой нуждается каждый народ и каждая страна». Господин Грегори Гонзалес из Панамы говорит:
Собрание различных людей на Джалсе Салана и их любовь и братство по отношению друг к другу оказали на меня очень большое влияние. Я почувствовал, что каждый человек любит другого от всего сердца. Это было единственное в своем роде уникальным собранием, которое произвело преобразование в нашей духовной жизни. Теперь, говорит Хазур, нашей обязанностью является пригласить в эту общину других людей, чтобы они стали частью общины, и чтобы они тоже получили пользу от этого. Один друг из французской Гвианы, господин Девеев Абдо, дал обет верности в 2008 году и впервые принял участие в Джалсе Салана. Он говорит: «Я с детства являюсь мусульманином Ахмади. Я являюсь самым первым представителем французской Гвианы, принявшим Ахмадият. Но сегодня, приняв участие в Джалсе Салана, я почувствовал, что такое истинный ислам. И теперь я понял всю важность халифа времени и истинность Ахмадията». Далее он говорит: «Халиф времени рассказал нам о путях того, как следует прожить свою жизнь. И каждый человек, следуя этим путям, сможет обрести довольство Всевышнего Аллаха. Один друг, господин Абдуфал из Бельгии, приехав на Джалсу страны, его происхождение Сенегал. Он рассказал: «Однажды в Бельгии я зашел в Ахмадийскую мечеть, и я увидел там только любовь. И находясь здесь, на Джалсе, я тоже видел проявление любви мусульман Ахмади к людям. Я не могу описать те чувства, которые я испытывал во время обета верности. Во время Джалсы я увидел, как поклоняются мусульмане Ахмади, и понял, что они действительно являются истинными мусульманами». Далее он говорит: «Участвуя в этой Джалсе и встречаясь с халифом времени, я своими глазами увидел и почувствовал, что халифа времени назначает сам Бог. Один наш друг по имени господин Йолулая с Филиппин, давший обет верности в прошлом году, говорит: «Альхамдулилла, приняв участие в Джалсе Салана, я нашел то, что я искал. Иншаллах, теперь свою будущую жизнь я проживу как истинный мусульманин Ахмади». То, с каким чувством любви работали волонтеры во время Джалсы, прекрасно. Я видел их выполняющими свои обязанности с раннего утра до поздней ночи. Я также видел детей, предлагающим гостям питьевую воду. Это был удивительный пример служения. Их любовь очаровывала мое сердце. Когда он говорит об этом, он испытывал очень сильные эмоции. Затем господин доктор Кайтамулла, приехавший из Мали и давший обет верности на Джалсе, сказал: «На Джалсе впервые в моей жизни проявилось такое чувство. Я впервые приехал на Джалсу Салана и уезжаю, приняв решение в будущем всегда приезжать на Джалсу Салана. Как бы ни старались враги, они не могут организовать и 10-й части этой Джалсы. По-моему, даже такие большие организации, как ООН, не могут провести мероприятия, подобные Джалсе Салана. Ахмадийская община — это истина и правда. И по этой причине я принял Ахмадият всем своим сердцем. В некоторых местах, таких как Казахстан и Кыргызстан, мусульмане Ахмади ограничены в своих правах. Они тоже обладают удивительными чувствами. Аскар Омаров, приехавший из Казахстана, пишет: «Я, по милости Аллаха, участвовал на Джалсе несколько раз. В те года, 2004 и 2009, нас размещали в кампусе университета Сурия в Гильфорде. И поскольку мы жили в отдельных коттеджах, тогда не было возможности совершать намаз большой группой, как мы это делали в этот раз в джамия. Мне кажется, что очень хорошо, когда гости из разных стран живут вместе, так как появляется возможность для более тесного общения с гостями из разных стран, и особенно то, что можно читать намазы большой группой. Лично для меня это было очень важно потому, что в настоящее время мы не можем читать намаз в больших группах в Казахстане, и только здесь я по-настоящему понял, что я очень скучал по этому. В этот раз, по милости Всевышнего Аллаха, Центральная пресс-служба общины и пресс-служба общины Великобритании работали очень хорошо. В этот раз Джалса Салана впервые транслировалась очень хорошо, и весть Ахмадията, истинного ислама, дошла до мира. Благодаря связям Центральной пресс-службы общины на Джалсу приехали представители средств массовой информации из других стран. Они тоже высказали хорошее мнение об организации Джалсы, как я уже рассказал об этом.
Посредством различных средств массовой информации благая весть ислама дошла до 13 миллионов человек только в Англии. И некоторые люди еще пишут статьи о Джалсе и рассказывают о ней в новостях, но до нас еще не дошла точная информация об этом. Предположительно, что до 12-13 миллионов людей вне Англии дошла благая весть ислама, и его учения, они узнали о нем. Я хочу сказать, что в средствах массовой информации работают люди разного вероисповедания, среди них есть верующие и неверующие. И приезжающие на Джалсу неверующие люди, увидев высокодуховную атмосферу Джалсы, тоже оказываются под ее влиянием. Поскольку люди приезжают из разных стран и одевают свои национальные одежды и обладают своими традициями, некоторые женщины одеваются скромно, но не носят платки. Обычно, когда женщины приезжают на наши мероприятия, то они носят на голове платки, но нет ничего страшного, если они их не носят. Мы не можем их заставлять, но среди нас есть некоторые такие мужчины, которые привыкли действовать принудительно. На Джалсе была одна женщина, представительница BBC, на голове которой не было платка. Он подошел к ней и положил ей на голову платок. Эта женщина, знакомая нашего мусульманина Ахмади, она хорошо знает общину. Она взяла у меня интервью, во время которого она была одета очень скромно, и у нее на голове был платок. Но в этот раз у нее на голове не было платка. Она не обратила внимания на поступок этого мужчины, но сказала своему знакомому мусульманину Ахмади, что если бы на ее месте была бы какая-то другая женщина, то она могла бы выразить свой гнев, и у нее сложилось бы неправильное представление. Поэтому мужчины должны помнить о том, что они не назначены блюстителями над женщинами. Они должны оставаться в пределах своих полномочий. Это не входит в круг их обязанностей покрывать платками головы чужих женщин. Мужчинам повелено в Священном Коране опускать глаза. Выполняйте свои обязанности. О принуждении покрывать платками женщин-немусульманок и даже своих женщин нигде не говорится. Такого рода мужчины становятся притеснителями, позорящими ислам и религию. Вероятно, среди нас тоже есть 1-2 таких человека. Такие люди не должны думать, что они имеют право насильно исправлять мир. Одному мусульманину Ахмади, с которым была женщина-журналистка, кто-то сказал: «Скажи этой женщине, что в нашем окружении необходимо носить платок. Пусть она покроет свою голову платком». Я хочу сказать таким мужчинам, что в первую очередь они должны заботиться о своих семьях, и мир сам по себе, иншаллах Та'ала, исправится. Такого рода поступки вызывают отвращение к исламу. И именно из-за такого принуждения и неразумных действий женщина-журналистка, о которой я рассказал, отдалилась от ислама и избрала для себя непокорность. Но приехав сюда, когда она увидела поведение женщин-мусульманок и их свободу от принуждения, то у нее появилось желание, чтобы она тоже родилась в ахмадийской семье. Поэтому исправлением женщин должны заниматься женщины. И особенно в Европе, где уже поднялся шум о том, что мужчины и мусульмане притесняют женщин. Когда мужчины совершают такого рода поступки, то возникает такого вида беспорядки. और ख़ासतौर पर यूरोप में जहाँ पहले ही ये शोर है कि मर्द सख्ती करते हैं और गैर ज़रूरी ज़ालिमाना सलूक होता है औरतों के साथ। मर्द जब इस किस्म की हरकतें करते हैं तो ऐसे बिगाड़ पैदा होता है। बस अगर कोई ऐसी बात हो तो ये औरतों का काम है कि वो प्यार से मोहब्बत से। Если такие случаи происходят, то обязанностью женщин является с любовью объяснить то, как себя следует вести в нашем окружении. И женская организация уже выполняет свои обязанности, но если кто-то из женщин-гостей Джалсы не носит платка, то в этом нет ничего страшного. Их одежды, согласно их традициям, являются скромными. Также, по милости Всевышнего Аллаха, МТА сыграла большую роль в трансляциях с Джалсы Салана, чтобы показать ее своим людям и другим. В этом году, как всегда, она сыграла в этом большую роль.
Посредством МТА, с одной стороны, мусульмане Ахмади, увидев Джалсу Салана, выразили свою благодарность и радость. А с другой стороны, другие люди тоже выразили свое хорошее мнение о ней. В этот раз арабы-мусульмане не Ахмади тоже выразили хорошее мнение о Джалсе. Они даже сказали, что это и является истинным исламом, в котором нуждается мир и который распространяет Ахмадийская община. И некоторые даже сказали, что это и является системой истинного халифата, в которой сегодня нуждается мусульманская умма. Затем в этом году программы Джалсы Салана транслировались посредством МТА в течение нескольких часов по национальному телевидению Ганы, национальному телевидению Сьерра-Леоне и одному частному каналу Нигерии. И эти трансляции оказали очень хорошее влияние на людей в этих странах. И люди из этих стран написали: увидев эти программы, мы узнали об ахмадийской общине и об истинности ислама. Одно из таких мнений мы получили из Ганы, из города Камаси. Один мусульманин не Ахмади написал: «Я уже много слышал об ахмадийской общине, но когда я посмотрел программы Джалса по телевидению Ганы, то я был сильно удивлен тому, что все то, что говорил нам об общине наш местный имам, было ложью. Я впервые в жизни увидел, как, рассказывая таким красивым образом об истинном учении ислама, порицается экстремизм». Также один наш ахмадийский друг говорит, что он вместе со своей ахмадийской сестрой смотрел по телевидению Ганны программы Джалсы. И увидев программы Джалсы, его сестра приняла решение принять Ахмадият. Далее он говорит: «Я впервые увидел в прямом эфире церемонию международного обета верности». Еще один мусульманин Ахмади сказал: «Я горжусь тем, что я являюсь мусульманином Ахмади. Я вместе со своими несколькими христианскими друзьями увидел великолепное развитие общины по телевидению, и они сильно этому удивились». Еще один друг из Ганы рассказывает: «Ахмадият передает учение только о мире и любви. Я влюблен в эту общину, скоро я вступлю в эту общину». Затем еще один немусульманин Ахмади, посмотрев церемонию Джалсы, пишет: «Теперь мне стала известна философия и цели этой общины, и скоро я вступлю в эту ахмадийскую общину». Есть еще много таких людей, которые поделились своими впечатлениями о том, что они посмотрели все программы Джалсы, и скоро мы вступим в общину. Затем один христианский друг, господин Франц Форби из Сьерра-Леоне, говорит: «Сегодня ваши программы Джалсы стали для меня средством благословения. Я нахожусь под большим впечатлением прямых трансляций из Джалсы и благодарю вас за это». Затем наш ахмадийский друг, господин Аль-Хадж Али-Имам из Сьерра-Леоне, говорит: «Я пригласил своих соседей для того, чтобы показать им программы Джалсы. И я знаю, что большинство людей в Сьерра-Леоне смотрят программы Джалсы в прямом эфире». Господин Абу Бакр Конте говорит: «О, какой великолепной была эта Джалса! Да распространит Всевышний Аллах Ахмадият по всему миру». Один наш неахмадийский мусульманский друг из Фритауна говорит: «Я посмотрел программу Джалсы, и они мне очень понравились». Затем еще один друг написал: «Я посмотрел программу Джалсы вместе со своими неахмадийскими друзьями, и на них они произвели очень большое впечатление». Телевидение Нигерии в этот раз тоже показало программы Джалсы. Количество зрителей, смотрящих эти телевидения, очень большое. Его представители считают, что программа Джалсы и слушали выступления на ней около 1 миллиона человек. Эти цифры не уходят туда, о чем я уже рассказал выше. Затем в прямом эфире посредством МТА по интернету посмотрели 330 тысяч людей только в последние Джалсы. А в остальные дни количество пользователей интернета, смотревших программу Джалса, было во много раз больше, чем в предыдущие годы. И это не включало тех, кто смотрит программу по спутниковому каналу МТА.
Таковы впечатления людей, о которых мне написали, и о том, что было показано по телевидению. Но мы всегда должны помнить о том, что эти дела, для того, чтобы мы могли двигаться дальше, должны придать нам новые силы. И мы не должны сидеть и радоваться тому, чего мы уже достигли. Народы, стремящиеся к развитию, всегда находятся в поиске все лучшего и лучшего. Мы должны всегда видеть свои недостатки. Во всех больших организациях совершаются и бывают недостатки. В этом нет ничего особенного, но тем не менее мы должны стараться исключить их. Записав эти недостатки, постарайтесь решить их в следующем году. Эти недостатки происходят не только по вине волонтеров, напротив, некоторые гости Джалса бывают очень упрямыми и иногда создают какую-то проблемную ситуацию. Поэтому мы должны подумать о том, как можно исправить таких людей. Например, женщины мне сообщили об одной вещи, связанной с шатром, в котором сидят дети. В женской палатке сидела одна женщина вместе со своим ребенком. И одна женщина-волонтер сказала ей: «Здесь не разрешено сидеть вместе с ребенком». Она ответила: «Хорошо, я уйду отсюда». И позже эта женщина-волонтер узнала, что эта женщина не была мусульманкой Ахмади, поэтому она подошла к ней, извинилась и сказала: «Если ваш ребенок будет сидеть тихо, тогда вы можете остаться в женской палатке». Но сидевшая вместе с ней ахмадийская женщина стала ругаться с женщиной-волонтером. «Если она не мешает нам, то почему это она мешает вам?» И она высказала такого же рода другие слова. Я благодарю Аллаха, что эта волонтерка проявила благоразумие, не стала спорить и молча ушла. Но эта начавшая спор женщина сказала: «Разве есть хадис, который запрещает здесь сидеть?» Среди женщин бывают такие спорщицы, и иногда среди мужчин тоже такие бывают. И они должны исправить свое поведение. Я благодарю Аллаха за то, что эту скандальную ситуацию не увидели те люди, на которых Джалса произвела хорошее впечатление. А то, что касается хадиса, то о повиновении говорится и в хадисе, и в Священном Коране. То есть повинуйтесь наставлению, кто бы вам его не давал. Есть повеление о том, чтобы повиноваться Амиру. Даже святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Повинуйтесь тому Амиру, который назначен над вами, даже если его голова будет размером с изюмину». इस किस्म के बागियाना रवैया ना दिखाया करें कि हदीस है या नहीं हदीस। हदीस यही है कि इताअत करो और इसकी पाबंदी हर एक के लिए जरूरी है जो अपने आप को अहमदी कहता है। Поэтому не проявляйте мятежное поведение, реагируя на самые незначительные вещи и требуя хадиса. Хадис говорит: повинуйтесь, и каждый, называющий себя мусульманином Ахмади, должен следовать этому. И на будущее я даю наставление и мужчинам, и женщинам, что если кто-либо ведет себя таким образом, то он должен сообщить об этом своему начальнику, и он должен аннулировать пропуск такого человека, и ему должно быть запрещено участие в джалсе. Ахмадийской общине не нужны люди, склонные к мятежу поведению. От женщин поступили также жалобы о том, что иногда в туалетах не было достаточно чисты. Я расскажу об этом организаторам. В этот раз качество пищи в целом было хорошим, и люди похвалили ее. Но тем не менее, пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность сделать ее еще лучше. Затем от женщин поступила жалоба о том, что иногда, если какая-то пожилая или больная женщина приходила позже, то ей отказывали в пище. Кто бы и когда бы ни пришел, и особенно это касается больных, детей и пожилых людей, если кто-то из этих людей приходит, и у вас есть еда, то вы должны предоставить ее им. В будущем вы должны отвести для таких людей какое-то место, чтобы предоставить им там пищу. Но вместе с этим постарайтесь им мягко и спокойно объяснить, что если сегодня вы по какой-то причине опоздали, у нас есть определенное время для приема пищи, постарайтесь в будущем приходить вовремя. Но вы должны относиться к ним, проявляя сочувствие и любовь.
और बता भी दिया जाए ये भी वादे करके कि अगर किसी वजह से आज लेट हो गए हैं तो कल ये वक्त है खाने के, इस पे आए। В этот раз были установлены палатки, в которых были установлены палатки и места для омовения. Гости похвалили это. Со стороны гостей из стран СНГ поступила жалоба о том, что не хватало транспорта из Джамия до места проведения джалсы. И по этой причине они поздно приезжали и пропустили какую-то часть выступлений. И по этой причине они также приезжали и не смогли прочитать тахаджуд. Поэтому в следующем году необходимо улучшить систему транспортного обеспечения. Запишите это в своей красной книге, в которой записаны те вещи, которые необходимо исправить. В целом, по милости Всевышнего Аллаха, джалса прошла хорошо. Она произвела на гостей хорошее впечатление. Доклады, по милости Всевышнего Аллаха, тоже были хорошими. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы в нас сохранились эти добрые впечатления, и они стали частью нашей жизни. И так же, как гости благодарят волонтеров, я также благодарю всех волонтеров. Да вознаградит их Всевышний Аллах, примет их служение и дарует им возможность служить общине больше, чем раньше. Они не должны служить на показ. Напротив, да создаст Всевышний Аллах в них истинный дух исламского учения. И да сделает Он всех гостей и всех служителей джалсы истинными и правдивыми мусульманами Ахмади. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر